Глава 1786. Трое на троих. Трио Шикуна молча осмотрело дерево с мрачными лицами. Внезапно за деревом вспыхнул лазурный духовный свет, и появилось 3 культиватора. Это были красивый мужчина в мантии ученого, которому, казалось, было за 30, да асистского священника с черным деревянным мечом на спине, который, казалось, был в его позднем подростковом возрасте, и молодого человека в лазурной мантии, который, казалось, быть лет 20 с набором совершенно приземленных черт лица. Молодой человек в лазуревом одеянии держал в одной руке серебряный талисман, а в другой — миниатюрную фигуру. Это была никто иная, как маленькая девочка Байгоэр. Естественно, они были никем иным, как трио Ханьли. По совпадению, они только что прибыли в это место в рамках своего путешествия. Они путешествовали все это время и были уже близко к горе 9 бессмертных, поэтому они планировали отдохнуть здесь на ночь, прежде чем нанести импровизированный визит на следующий день. Однако, прежде чем 3 из них даже начали отдыхать, Шикун и другие также прибыли в это уединенное место, после чего последовало ограбление. Это было чрезвычайно распространенным явлением в мире духов, но Шикун зашел слишком далеко, угрожая мужчине средних лет с маленькой девочкой в качестве заложницы. Молодой мастер Хай и Цилинси не могли больше стоять в стороне и смотреть на это, поэтому они решили вмешаться, чтобы спасти маленькую девочку. Конечно, их также сопровождал непостижимый Ханьли, поэтому независимо от того, как развивалась ситуация, они не подвергались бы какой-либо существенной опасности. После того, как они двое добровольно проявили себя в приступе оправданной ярости, Ханьли появился рядом с ними с кривой улыбкой на лице. Сердце Шикуна немного расслабилось, когда он понял, что среди первых 2 появившихся людей один был культиватором заложения основ, а другой — смертным. «Кто вы и почему суетесь в наши дела?» Цилинси, этот твой великий талисман замены, несомненно, весьма интересен, поскольку позволил марионетке занять место той маленькой девочки. Почему ты не использовал его в прошлый раз, когда за нами охотились? Этот козырь, который ты планировал унести с тобой в могилу? Обвинил молодой мастер Хай, закатывая глаза на Цилинцзы. Тфу. Конечно, я не был готов умереть, пока не использовал этот талисман. Великий талисман замены не так уж и прост в использовании. Я исчерпал почти все свое богатство, и мне удалось обработать только один из этих талисманов. Когда я попытался использовать его, я обнаружил, что у меня недостаточно магической силы, и я не мог этого сделать. Если бы я не отдал талисман брату Ханю, чтобы он использовал его, мы бы даже не смогли спасти маленькую девочку, возмущенно возразил Цилинцзы. Понимаю, молодой мастер Хай был несколько ошеломлен, услышав это. Они двое полностью проигнорировали Шикуна, и выражение его лица потемнело еще больше. Злобные взгляды также проявились в глазах 2 других мужчин в черном. Хань Ли же осторожно посадил девочку на землю рядом с собой, и на его лице появилась тень улыбки. Байгоэр все еще не оправилась от своего почти смертельного испытания, и она тупо смотрела на трио Ханьли, не зная, что делать. Убить этих 3 ублюдков. Шикун скомандовал с убийственным намерением в глазах. По его опыту, даже несмотря на то, что было еще 3 противников, единственным, за кем они действительно должны были следить, был молодой человек в лазурных одеждах, который находился на поздней стадии заложения основ и еще не говорил. Все 3 из них были культиваторами на поздней стадии заложения основ, так что на бумаге они должны быть в состоянии полностью доминировать над своими оппонентами. Более того, тот факт, что 2 его товарищей так настороженно относились к нему, был явным признаком того, что он обладал 1 или 2 чрезвычайно мощными козырями, которые представляли угрозу даже для культиваторов формирования ядра. Таким образом, он, естественно, был очень уверен в способности своей группы убить это трио. Единственная проблема заключалась в том, что было бы нереалистично ожидать, что они смогут убить всех 3 этих любопытных злоумышленников одновременно. В конце концов, если бы они были полны решимости сбежать, их было бы довольно сложно выследить. Вот почему он не атаковал с самого начала и попытался использовать свои слова, чтобы успокоить трио Ханьли. Однако это был не первый раз, когда Шикун делал что-то подобное, и он мог сказать, что не сможет убедить это трио своими словами. Таким образом, он немедленно изменил свой план и решил убить их на месте. Даже если бы 1 или 2 из них сбежали, трио Шикуна могло сразу же сбежать с гор 9 бессмертных и скрыться. Высокоранговый культиватор не стал бы выслеживать группу культиваторов заложения основ из-за чего-то подобного. Таким образом, как только он отдал приказ убить троицу Ханьли, в его руке взорвалась черными полосками света стопка черных флагов формации. Однако они были нацелены на мужчину средних лет, а не на троицу Ханьли. 2 серебряные алебарды и черный щит с шипами, которыми владели его товарищи, также злобно устремились к мужчине средних лет в виде 2 полосок серебряного и черного света. 3 из них часто объединяли силы для борьбы с врагами, поэтому не было необходимости в общении, прежде чем они пришли к консенсусу. Их намерения были очень ясны. Они хотели убить мужчину средних лет, а затем столкнуться с трио Ханьли.
Лицо мужчины средних лет слегка побледнело, увидев это, и он тут же взмахнул запястьем, чтобы маленький желтый меч полетел по воздуху, создавая огромное пространство проекции меча, которые вращались вокруг его тела, образуя барьер. Сразу после этого он провел другим рукавом по воздуху, и облако желтой пыли взорвалось, превратившись в пятнышки звездного света, залившие его тело. Раздался грохот, и 3 набора сокровищ с легкостью смогли разрушить барьер меча. Однако их оттолкнули желтые песчинки, и это стало большим сюрпризом для трио Шикуна. Однако, прежде чем у них появилась возможность снова атаковать барьер звездного света, молодой мастер Хай издал громкий крик и резко топнул ногой. Земля внизу слегка задрожала, и его тело вылетело, как стрела, в мгновение ока появившись в воздухе над культиватором с алебардой. Затем на его руках внезапно появилась пара мерцающих золотых перчаток, и он взмахнул руками в воздухе, посылая бесчисленные выбросы золотых кулаков, устремившиеся вниз, как проливной шторм. Еще до того, как кулаки поразили свою цель, они уже испускали удивительную ауру. Человек в черном внизу был очень встревожен этим и поспешно сделал печать заклинания рукой, чтобы вернуть 2 серебряные полосы света, образуя серебряный световой барьер для собственной защиты. В следующее мгновение последовала череда громких ударов, и золотой и серебряный свет переплелись, залив их обоих. Молодой мастер Хай шумно захихикал, и ослепительный золотой свет вырвался из проекции его кулаков, которые падали вниз, как золотые солнца, неуклонно отгоняя серебряный свет. Он воин закаливания тела, владеющий духовным орудием. Выражение лица другого человека в черном резко изменилось, увидев это, и он сразу же указал на свой шипастый черный щит, выглядевший так, будто собирался атаковать и молодого мастера Хая. Однако прямо в этот момент Целинси со слабым вздохом покачал головой. «Как ты можешь сразиться с ним 2 на 1? Это слишком бесстыдно. Похоже, тут ничего не поделаешь. Для такого престижного мастера храма, как я, было бы неприлично сражаться с такими хулиганами, как ты, но я должен сделать исключение ради молодого мастера Хая». Как только его голос затих, он поднял руку и наклеил синий талисман на свое тело. Вспышка синего света появилась, а затем исчезла в мгновение ока, и Цилин Цзы мгновенно исчез. Однако тот же синий свет сразу же снова появился в воздухе над человеком в черном, владеющим щитом. Он был достаточно опытен в бою, и как только он почувствовал, что что-то не так со светом, он сразу же отвел свой щит от своего товарища, чтобы ударить его. Бац! Синий свет превратился в водяной шар и исчез в бесчисленных пятнышках света, но Целинси нигде не было видно. У человека в черном сердце дрогнуло, увидев это, и он понял, что его обманули, но было уже слишком поздно. За его спиной внезапно появилось облако слабого голубого тумана. Сразу после этого в воздух взметнулось несколько десятков футов синих ледяных шипов. Человек в черном обладал лучшей базой культивации, чем Целинси, но он никак не мог отреагировать на атаку, начатую в такой непосредственной близости. Таким образом, синие ледяные шипы в мгновение ока ударили его по спине. Однако затем внезапно появилась вспышка черного света, и в этом черном свете внезапно появилась проекция головы черного тигра. Большая часть ледяных шипов была заблокирована этой проекцией, и лишь некоторые из них действительно ударили мужчину в спину, заставив его споткнуться, когда по его телу потекло несколько потоков крови. «Я убью тебя, ублюдок!» Человек в черном немедленно пришел в ярость и резко скрепил руку. Его рукава вздулись, и изнутри вылетело несколько черных призрачных голов. Все эти призрачные головы вырывали изо рта желтое токсичное пламя, злобно бросаясь на Цилин Цзы. Цилинси испугался этой внезапной атаки, и он поспешно схватил черный деревянный меч за спиной. Затем он сделал ручную печать другой рукой и несколько раз подряд быстро указал на деревянный меч. Вспышки синего света немедленно вырвались из острия меча, поразив черный череп с безошибочной точностью. Однако черные призрачные головы только слегка вздрогнули, но не пострадали от атак. Несмотря на это, Цилин Цзы мог виртуально плавать по воздуху синим светом, исходящим от его тела, используя какую-то технику движения, чтобы его противник не мог ударить его, несмотря на то, что человек в черном обладал гораздо более важными сокровищами и база культивации по сравнению с ним. Лицо Шикуна потемнело еще больше, увидев это. Несмотря на то, что только двое из троицы Хань Ли атаковали, они доставили гораздо больше неприятностей, чем он ожидал. Он был уверен, что его товарищи в конечном итоге смогут позаботиться об этих двоих, но он не мог позволить себе ждать дольше. Таким образом, он сразу принял решение. Дюжина полос черного света все еще непрерывно бомбардировала барьер звездного света вокруг пожилого человека, а он перевернул руку, чтобы достать темно-красный кожаный мешочек, внутри которого можно было услышать звук жужжания. Однако как раз в этот момент позади него раздался холодный голос. «А, это духовные насекомые. Они, кажется, тоже достойного ранга. Примечательно, что такой культиватор заложения основ, как ты, обладает такими духовными насекомыми.
Глава 1787. Ледяной яд. Услышав это, сердце Шикуна внезапно забилось от шока, и он немедленно бросил кожаный мешочек за собой. Раздался глухой удар, и кожаный мешочек взорвался, обнажив рой малиновых шершней. Шершни образовали багровое облако, и все вместе они устремились к молодому человеку, появившемуся позади Шикуна. Этот молодой человек, естественно, был никем иным, как Ханли, который применил технику телепортации, чтобы оказаться прямо за Шикуном. Слабая улыбка появилась на его лице при виде летящих к нему алых шершней. Было около 400 духовных насекомых, и было совершенно ясно, что Шикун потратил много времени и усилий на то, чтобы вырастить этих насекомых до зрелости. Даже если бы культиватор формирования ядра столкнулся с этими насекомыми, он, скорее всего, был бы вынужден бежать. Однако для Ханли они, конечно же, ничего не значили. Он остался стоять на месте и просто открыл рот, выпустив вспышку пятицветного ледяного пламени, которое мгновенно охватило весь рой шершней. Пятицветное ледяное пламя пронеслось по воздуху, и весь рой шершней превратился в огромный кусок льда, зависший в воздухе. Шикун, естественно, встревожился и взбесился, увидев это, и поднял руку, призвав древнее лазурное зеркало. На поверхности зеркала вспыхнул свет, и оттуда вырвался столб лазурного света, мгновенно достигнув Хань Ли. Хань Ли лишь приподнял бровь, не пытаясь уклониться. Вместо этого он создал вокруг себя серый световой барьер, и лазурный столб света растворился в световом барьере, как замок из песка во время прилива. Увидев это, Шикун застыл на месте, не веря своим глазам. Между тем, Хань Ли просто невыразительно поднял руку, указав пальцем на Шикуна. С кончика его пальца вырвалась лазурная нить и исчезла, и в следующее мгновение перед глазами Шикуна вспыхнул лазурный свет. Ощущение холода ударило по его глобели, после чего его голова была проколота лазурной нитью, и его тело застыло, потеряв чувствительность. Затем лазурная нить без остановки вращалась вокруг тела Шикуна, разрезав его на 7 или 8 частей. Его расчлененный труп рухнул под проливным дождем, и даже его душа была мгновенно уничтожена лазурной нитью. Ах! Увидев это, мужчина средних лет издал непроизвольный тревожный крик. Двое других мужчин в черном, которые сражались с молодым мастером Хаем и Целинси, естественно, тоже заметили это, и их выражения на лицах резко изменились. Они чувствовали себя так, словно их сердца были погружены в лед, а их выражение лица наводило на мысль, что они увидели привидение. Хань Ли повернулся к ним с ледяным взглядом в глазах, и их сердца ушли в пятки. Один из них немедленно призвал летающую саблю, а затем прыгнул на нее и скрылся с места происшествия. Тем временем другой мужчина в черном вытащил черный талисман, а затем прикрепил его к своему телу. Облако черного тумана немедленно взорвалось, охватив все его тело, и он также спасся бегством в другом направлении. Что касается молодых мастеров Хая и Целинцзы, один из них совершенно не умел летать, а другой был настолько беден, что не имел в своем распоряжении летающих сокровищ. Таким образом, они могли только с разочарованием наблюдать, как их противники убегают, и громко ругаться, выражая свое отвращение. В этот момент снова прозвучал равнодушный голос Хань Ли. «Вы думаете, что сможете сбежать?» Как только его голос затих, из его тела вырвался раскат грома, и две золотые молнии вырвались наружу, достигнув двух убегающих культиваторов всего за несколько мгновений. Затем эти двое были обращены в пыль золотой молнией, не успев пискнуть. Молодой мастер Хай и Целинси остолбенели на месте, и поток ненормативной лексики и оскорблений, которые они выкрикивали, внезапно прекратился. Только спустя долгое время молодой мастер Хай хмыкнул. «Целинси, ты культиватор на поздней стадии заложения основ, и брат Хань тоже. Откуда у вас такая разница в силе? Ты не мог победить этого человека, долго сражаясь с ним, а брат Хань убил их одним взмахом руки. Ты слишком слаб или брат Хан слишком силен?» Целинцзы все еще дрожал от удивления, но, услышав это, он сразу же пришел в себя и возразил: «Ты сам-то не смог позаботиться о своем противнике. Кроме того, я настолько беден, что этот деревянный меч — все, что у меня осталось, поэтому я не могу раскрыть многие из моих более могущественных способностей. Как бы я ни смотрел на это, ты даже не можешь сравниться с мизинцем брата Ханя. Слава богу, меня не заставили обманом присоединиться к твоему даосистскому храму». В руках молодого мастера Хая вспыхнул золотой свет, и его золотые перчатки мгновенно исчезли, но вместо них появился веер. Он нежно обмахнулся веером, самодовольно оценивая Целинцзы, и Целинцзы слегка покраснел, услышав это. У него не было противодействия словам молодого мастера Хая, поэтому он мог только ворчать что-то непонятное для себя и притвориться, что ничего не слышал. Молодой мастер Хай был очень доволен тем, что одержал такую легкую победу в продолжающейся словесной войне с Целинси, и он также замолчал с довольным выражением лица. В этот момент к ним присоединился и Хань Ли, который встал в стороне. «Я Байхуадзы. Могу я спросить ваши имена, господа даосисты?»
Спасибо за спасение наших жизней. Если бы вы не вмешались, мы с моей дочерью наверняка были бы убиты. Мужчина средних лет подошел к ним троим вместе со своей дочерью, а затем поклониться с благодарностью. В то же время он осмотрел Хань Ли с оттенком трепета и благоговения в глазах. В конце концов, Хань Ли только что проявил удивительную силу, в мгновение ока убив 3 культиваторов своего ранга, что и он сам. Вдобавок ко всему, он, похоже, даже не раскрыл часть своей силы, так что он, скорее всего, был таким же мощным, как культиватор формирования ядра. Очевидно, это был первый раз, когда к молодому мастеру Хай и Цилинси относились с таким уважением со стороны культиватора своего ранга, и один из них сразу же скромно отмахнулся от этого вопроса, а другой самодовольно принял благодарность пожилого мужчины, а затем назвал ему и свое имя, и имя Хань Ли. Хань Ли взглянул на них двоих, а затем перевел взгляд на маленькую девочку Бай Гоэр. Маленькая девочка застенчиво стояла за отцом, оценивая трио Хань Ли с любопытством в глазах. Так случилось, что ее глаза встретились с взглядом Хань Ли, и она сразу же нырнула за отцом, как испуганный заяц. «Кажется, ваша дочь страдает от какого-то заболевания», — заметил Хань Ли, и на его лице появилось удивленное выражение. «Вы можете сказать, что в теле моей дочери есть ледяной яд?» Мужчина средних лет тоже был весьма удивлен, услышав это. Голубой свет вспыхнул в глазах Хань Ли, после чего он сказал то, что стало огромным шоком для мужчины средних лет. Верно. Энергия холода уже проникла глубоко в ее дантянь и меридианы, и она умрет через 3 года в лучшем случае, если яд не будет изгнан из ее тела. Однако это необычный ледяной яд, поэтому вылечить его будет очень сложно. Что? Вы хотите сказать, что этот ледяной яд можно вылечить? Спросил Бай Хуадзы дрожащим голосом. Он едва мог поверить своим ушам. Слабая улыбка появилась на лице Хань Ли, и он как раз собирался ответить, как вдруг нахмурился и внезапно повернулся в определенном направлении, как будто он что-то обнаружил. Все остальные слегка пошатнулись, увидев это, и они тоже повернулись в том направлении, только чтобы обнаружить, что там ничего нет. Молодой мастер Хай закрыл веер и не мог не спросить: «Брат Хань, ты?» Однако как раз в этот момент вдалеке вспыхнул белый свет, и полоска белого света полетела к ним. «Ах, это бабушка!» Маленькая девочка тут же захлопала в ладоши от восторга при виде этой полосы белого света. Люди среднего возраста тоже были в восторге от этого. Это культиватор формирования ядра. Может быть, это та фея Юэхуа, о которой они говорили? Спросил Цилин Ци, когда его выражение лица немного изменилось. Хань Ли кивнул в ответ, и выражение его лица осталось неизменным. Несколько мгновений спустя полоса белого света появилась в воздухе над ними, и свет отступил, открыв красивую молодую женщину в белом платье. «Гоэр, ты в порядке?» На лице молодой женщины было взволнованное выражение, но оно немедленно сменилось облегчением, когда она оценила ситуацию внизу. Бай Хуадзе поспешно шагнул вперед, чтобы отдать честь, но на его лице также появилось слегка озадаченное выражение. «Гоэр в порядке, старшая. Как вы узнали, что произошло?» «Я рад, что вы оба в безопасности. Я услышала от хорошего друга на рынке, что вы последовали за 3 мужчинами, похожими на 3 бойцов Южных гор, которые покинули рынок. У 3 бойцов очень плохая репутация, так что я была очень обеспокоена вашей безопасностью и поспешил с рынка, чтобы разыскать вас. Это они». Женщина обратила свое внимание на трио Хань Ли, и холодный свет вспыхнул в ее глазах, когда она направила взрыв поразительного духовного давления прямо на них. Молодой мастер Хай и Цилинси были очень встревожены этим, и они невольно отступили на несколько шагов перед лицом этого огромного духовного давления, которое чуть не поставило их на колени. Выражение лица Хань Ли потемнело, и он внезапно взмахнул рукой, чтобы выпустить взрыв невидимой силы, рассеивая огромное духовное давление. Сердце женщины слегка дрогнуло, и при более внимательном рассмотрении троицы Хань Ли на ее лице появился намек на удивление. «Хм. Вы не 3 бойца. Старшая — это не они. 3 бойца уже убиты, и все благодаря им мы с Гоэр все еще живы. Кроме того, у них есть способ изгнать ледяной яд из тела Гоэр», — поспешно крикнул мужчина средних лет. «Что? Он может вылечить Гоэр. Это правда». Услышав это, холодное выражение лица женщины тут же сменилось восторгом. «Ну, у меня не было возможности спросить брата Ханя о конкретных деталях до вашего приезда», сказал мужчина средних лет с кривой улыбкой. Глава 1788. Святой владыка Небесного Юаня. «Это господин Даосист Хань». Женщина на мгновение внимательно оценила Хань Ли, после чего в ее глазах промелькнула тень недоумения. Она, естественно, видела, как Хань Ли рассеивает духовное давление, которое она только что высвободила, и ее сердце слегка задрожало, когда она услышала, что он также провозгласил, что может вылечить Бай Гоэр.
Она ясно чувствовала, что он был всего лишь культиватором заложения основ, но от его тела исходила какая-то неописуемая сила, поражающая ее с чувством, что он уничтожит ее в одно мгновение, если она нападет на него. Женщину это весьма сбило с толку, и она направила свое духовное чутье на Хань Ли для более внимательного изучения, только для того, чтобы эта неописуемая сила внезапно исчезла, как если бы она вообще никогда не появлялась. Это еще больше усугубило недоумение женщины, но ради внучки она улыбнулась и сказала: «Меня зовут Юэхуа, спасибо, что спасли моего зятя и внучку. Если вы не возражаете, приходите, пожалуйста, в нашу временную пещерную резиденцию. Я должна поблагодарить вас за то, что вы сделали». У молодого мастера Хай и Цилин Цзы все еще был вялый вид, но они все еще чувствовали беспокойство перед лицом культиватора формирования ядра, и они рефлекторно повернулись к Хань Ли. Взгляд Хань Ли скользнул по Байгоэр, и он кивнул, отвечая: «В таком случае, пожалуйста, извините за наше вторжение, госпожа Юэ». Женщина слегка дрогнула, услышав, что Хань Ли обращался к ней как к равной, но вместо того, чтобы рассердиться на это, в ее глазах вспыхнул намек восторга. Она явно о чем-то догадывалась. «Это далеко не вторжение, господин. Для меня будет честью украсить мое скромное жилище своим присутствием». Услышав это, мужчина средних лет приоткрыл рот, и он повернулся к Хань Ли с удивленным взглядом в глазах. Он прекрасно понимал, как вела себя его свекровь, и для него было невероятным, что она была так вежлива с культиватором заложения основ. Это был первый раз, когда молодой мастер Хай и Цилинси встретили культиватора формирования ядра, поэтому они ничего об этом не думали и были просто очень рады услышать, что эта фея Юэхуа приглашала их в свою пещерную резиденцию. Таким образом, Хань Ли поднял руку, высвободив свой летающий экипаж, но, когда они собирались улететь, в определенном направлении наверху внезапно раздалась слабая мелодия. Музыка была чрезвычайно приятна для слуха, поражая слушателя чувством восторга. Услышав этот звук, все слегка пошатнулись, а затем в унисон повернулись в том направлении. Там они обнаружили пятицветный свет, кружащийся на расстоянии, и из них появились два ряда воинов в черных доспехах, оседлавших странных коней с коровьими головами и телами тигров. Все эти воины в доспехах были совершенно невыразительными и владели разными видами оружия, пока их кони медленно летели вперед. Фея Юэхуа направила свое духовное чутье на этих воинов в доспехах, от которых она сразу же резко вздохнула. Все эти воины находились на стадии зарождающейся души, а их было более 100. После того, как эти воины вышли из пятицветного света, за ними появилась процессия черных экипажей, каждая из которых была чрезвычайно замысловата и запряжена свирепыми летающими зверями. Всего было 36 идентичных повозок, и за ними следовала серия культиваторов в разной одежде, каждая из которых обладала мощной аурой. Таких культиваторов было всего 18, но все они находились на поздней стадии пространственного закаливания. Из пятицветного света вырвалась грохочущая стрела, и вслед за этими культиваторами возник двухэтажный павильон. Точнее говоря, это была гигантская повозка, запряженная зверем, напоминавшая павильон. Карета была высотой в несколько сотен футов и выглядела чрезвычайно грандиозной. Его рисовали 8 белоснежных павлинов ростом более 100 футов каждый, а на первом этаже кареты находилась группа женщин в ярких роскошных платьях. Каждый из них был невероятно красив, и все держали в руках разные музыкальные инструменты. Небесная музыка исходила не от кого, а от инструментов в руках этих женщин. Однако взгляд Хань Ли не был сфокусирован на этих женщинах. Вместо этого он смотрел на второй этаж кареты, где за зеленым нефритовым столом сидели 3 человека. На столе стояли спиртные напитки и вина, и все трое разговаривали друг с другом, обмениваясь тостами. Взгляд Хань Ли упал на массивный мерцающий серебряный флаг над гигантской каретой. У этого флага были сложные и роскошные узоры на поверхности, и от него непрерывно исходили вспышки ограничительных колебаний. В самом центре флага был огромный символ «Святой», начертанный в древнем тексте. Это флаг святого владыки Небесного Юаня. Это крестный ход святого владыки. Воскликнула фея Юэхуа, глядя на огромный флаг с удивлением в глазах. Выражение лица Хань Ли немного изменилось, когда он услышал это, и он снова сфокусировал свой взгляд на 3 людях на втором этаже и обнаружил, что все они имели довольно странную внешность. Тот, что в центре, был одет в белые мантии ученого. Черты его лица были довольно изящными и утонченными, на лице была слабая улыбка, но уши были удивительно длинными. Рядом с ним сидел пожилой мужчина в серой мантии, лицо которого напоминало кусок иссохшего и сморщенного дерева, но его глаза светились слабым зеленым светом. Последним человеком, завершившим трио, был дородный монах в пурпурном халате. На вид ему было за 40 или за 50, и у него был довольно доброжелательный вид. Все трое были культиваторами интеграции тела. Пожилой мужчина был только культиватором на ранней стадии интеграции тела, в то время как монах был практикующим средней стадии. Что касается человека в белом в центре, он был окутан слоем белого света, который было очень трудно увидеть даже для духовных глаз Хань Ли,
и он был культиватором на поздней стадии интеграции тела. Оказалось, что этот человек в белом действительно был святым владыкой небесного юаня. Все, кроме Ханьли, смотрели совершенно ошеломленно. Это было шествие святого владыки небесного юаня, и все они очень нервничали в его присутствии, но также были очень взволнованы. Во всей человеческой расе было всего несколько десятков культиваторов интеграции тела, и 3 владыки были самыми могущественными даже среди существ на стадии интеграции тела. Среди людей определенно было не так много культиваторов, которые могли бы правдиво сказать, что видели одного из 3 правителей лично. Таким образом, им очень повезло стать свидетелями этой процессии. Как только Хань Ли внимательно осматривал ученого в белых одеждах в запряженной зверем повозке, святой владыка небесного Юань внезапно слегка пошевелился, а затем поднялся на ноги и направился к краю 2-го этажа. Затем в его глазах вспыхнул золотой свет, глядя в сторону Хань Ли. «Я чувствую, что поблизости есть культиватор интеграции тела. Если вы не возражаете, как насчет того, чтобы подойти сюда, чтобы выпить с нами вина?» Его голос не был особенно громким, но каким-то образом его слышали все внизу. Все, кроме Ханьли, недоуменно уставились друг на друга. Спустя долгое время молодой мастер Хай неуверенно сглотнул и спросил: «Он говорил с нами?» «Ни за что. Он явно относится к тому, с кем разговаривает, как к равному. Это ни за что не может быть один из нас», — сказал Бай Хуадзи, яростно покачивая головой в ответ. «Но, похоже, здесь нет никого, кроме нас», — пробормотал Целинзи, смущенно моргая. Это действительно было правдой. Чтобы обеспечить себе лучшую возможность убить Бай Хуадзи и Бай Гоэр, 3 бойца Южной горы намеренно привлекли своих 2 предполагаемых жертв в это уединенное место, где не было других культиваторов в радиусе более 40 километров. Все остальные были полностью сбиты с толку, но Ханьли, естественно, знал, что святой владыка небесного Юань разговаривает с ним. Его брови слегка нахмурились, когда он повернулся к молодому мастеру Хаю и остальным. «Господин даосист Хай, ты можешь пойти с товарищем Даосом Юэхуа в ее пещерную резиденцию и подождать меня там. Я пойду навстречу с этим святым владыкой небесного Юаня и позже догоню вас». Все остальные, естественно, были удивлены, услышав это. «Брат Хань, что ты?» Молодой мастер Хай запнулся от собственных слов. Однако Хань Ли просто покачал головой и полетел прямо к летающему экипажу в виде полосы лазурного света, преодолев расстояние более 10 тысяч футов всего за несколько вспышек. Все остальные смотрели, уткнувшись пастью в землю, и только Бай Гоэр смотрела на всех вокруг с восхитительно невинным и растерянным выражением лица. Итак, господин даосист Хань, старший на стадии интеграции тела. Я уже должна была догадаться об этом. Кроме культиватора интеграции тела, никто другой не смог бы вылечить ледяной яд Гоэр. Юэхуа пробормотала себе под нос в экстазе. «Господин даосист Хай, может быть, вы двое тоже?» — ошеломленно заикался Бай Хуадзи. «Но, мы определенно всего лишь пара обычных культиваторов на стадии заложения основ. Мы только встретили брата Ханя, нет, старшего Ханя, во время нашего путешествия. Мы понятия не имели, что он культиватор интеграции тела». Цилин Цзы вздрогнул, придя в себя, и яростно покачал головой в ответ. Мы путешествовали со старшим стадией интеграции тела в течение нескольких месяцев, называли друг друга равными и вместе пили фрукты и чай. Цилинси, я сейчас сплю. Молодой мастер Хай не знал, что думать. Тем временем Хань Ли был уже близко к летающему экипажу, и после того, как услышал слова святого владыки небесного Юаня ранее, все воины в доспехах, естественно, предоставили ему свободный проход. Лазурный свет угас, и на 2-м этаже кареты появился Хань Ли, а затем, улыбнувшись, сложил кулак в знак приветствия. Хань Ли отдает дань уважения своим собратьям-даосистам. Хань Ли. Возможно, вы господин даосист Хань, который недавно совершил прорыв в области Тянь-Юань? Выражение лица пожилого мужчины слегка зашевелилось, когда он ответил на приветствие. «Хе-хе, все так и есть». С улыбкой ответил Хань Ли. Глава 1789. Винный владыка. Значит, вы тот самый даосист, который совершил прорыв несколько лет назад. Приношу извинения за то, что не узнал вас сразу. Жаль, что вы отклонили мое предложение. В противном случае мы могли бы встретиться и выпить вместе вина, с улыбкой сказал святой владыка небесный Юань, оценивая Хань Ли. В самом деле, я слышал, что господину даосисту Ханю потребовалось всего несколько сотен лет, чтобы перейти от культиватора божественной трансформации к его нынешней базе культивации. С улыбкой вмешался толстый монах, и, похоже, он тоже очень интересовался Хань Ли. Вы слишком добры, господин. Мои способности вполне обычны.
Если бы не несколько возможностей, с которыми я столкнулся в первозданном мире, я бы не смог так быстро развиваться, Хань Ли ответил скромно и вежливо. Буддийский мастер Тянь Чан, давайте оставим этот разговор, а сначала предложим господин даосисту Ханю немного вина. У меня нет других хобби, но я люблю свое вино. Если бы не тот факт, что титул священного владыки передается из поколения в поколение, я изначально намеревался называться винным повелителем. «Думаю, этот титул мне больше подходит», — хихикнул человек в белом, а затем поднял руку и сделал хватательное движение к нефритовому столу. В его руке была зеленая нефритовая чашка и малиновая фляга, похожая на кораллы. После этого святой владыка небесного юаня щелкнул запястьем, налив Хань Ли чашу вязкого духовного вина. Вино было прозрачного и слегка желтого цвета, напоминающего восхитительный эликсир, и он лично поднес чашу Хань Ли. Хань Ли поспешно выразил свою благодарность и принял чашу. Он на мгновение окунул свое духовное чутье в чашу, и этого было достаточно, чтобы определить, что в вине нет ничего плохого. Кроме того, вино источило опьяняющий аромат и содержало удивительную духовную ци, которая определенно была не менее мощной, чем обычные духовные таблетки, разработанные для улучшения базы культивации. Хань Ли медленно допил содержимое чашки, заметив, это действительно фантастическое вино. Оно входит в тройку лучших духовных вин, о которых я знаю. Слой желтого духовного света вспыхивал на его лице, говоря это, и вино действительно произвело на него впечатление. Услышав это, святой владыка небесного юаня слегка дрогнул, и на его лице появилось приподнятое выражение. Тройка лучших. Значит ли это, что вы знаете духовные вина, которые даже лучше, чем это духовное вино души тигра? Слабая улыбка появилась на лице Хань Ли, и он как раз собирался ответить, когда пожилой человек по имени Хуан Дан улыбнулся и сказал: «Святой владыка, давайте сначала сядем и обсудим это, пока мы пьем вино». С нашей стороны было бы довольно неприлично держать брата Ханя в таком положении. Ты прав. Простите меня за то, что я позволил своему волнению взять верх над собой. Прошло около 1000 лет с тех пор, как в нашей человеческой расе появился новый культиватор интеграции тела. Святой владыка небесный юань хлопнул рукой себе по лбу и поспешно пригласить Хань Ли сесть, а затем вернулся на свое место. Святой владыка небесного юаня оставил у Хань Ли довольно хорошее первое впечатление. Несмотря на то, что он был одним из святых владык, он казался очень прямолинейным и покладистым, и не был ни в малейшей степени напыщенным или высокомерным. Однако такие культиваторы интеграции тела, как они и естественно, не будут судить других, основываясь только на мимолетных первых впечатлениях. Хань Ли еще раз выразил свою благодарность, а затем занял место напротив святого владыки небесного юаня. А теперь, господин даосист Хань, не могли бы вы сказать мне, какие духовные вина, о которых вы знаете лучше, чем мое духовное вино души тигра? Вы сами пробовали эти вина. Этот святой владыка небесного юаня действительно казался заядлым энтузиастом вина и сразу же снова поднял вопрос, как только Хань Ли сел. Ваше духовное вино души тигра уже можно считать очень исключительным духовным вином в мире духов. Тем не менее, мне посчастливилось попробовать духовное вино 9 ароматов, когда я был на территории чужеземной расы. И то, и другое. По вкусу и эффекту вино не уступает этому духовному вину души тигра, ответил Хань Ли. Духовное вино чужеземной расы. Вам удалось взять несколько бутылок этого вина 9 ароматов, господин даосист Хань? С надеждой спросил святой владыка небесного юань. Двое его товарищей также выжидающе смотрели на Хань Ли. Вино 9 ароматов было сварено культиватором на стадии интеграции тела, принадлежащей той чужеземной расе. В то время я еще даже не достиг стадии интеграции тела, поэтому я определенно не имел права просить такое вино. «Мне уже очень повезло, что мне вообще предложили чашку этого напитка», сказал Хань Ли с кривой улыбкой. В этом есть смысл. Это духовное вино души тигра также очень ценно для меня, и я бы не стал подавать ему абы кому, разочарованно вздохнул святой владыка небесного юаня. Хе-хе, не нужно слишком грустить, святой владыка. У меня нет с собой вина 9 ароматов, но я могу заполучить другой сорт вина в ближайшем будущем и обязательно приглашу вас попробовать его, внезапно сказал Хань Ли с загадочной улыбкой. Прежде чем святой владыка небесного юаня смог задать какие-либо вопросы, Хуан Дан спросил: «А? Что это за духовное вино?» Неудивительно, что все они так интересовались вином. Культиваторы все свое время занимались напряженной культивацией, поэтому не видели особой ценности в обычных материалистических вещах. Помимо духовного чая, культиваторов мужчин обычно интересовало только спиртное вино. Во время моих путешествий мне посчастливилось раздобыть несколько красных шелковых фруктов, которые являются основным ингредиентом для приготовления красного шелкового бессмертного вина. Я еще не собрал все остальные необходимые ингредиенты, но это не должно быть проблемой, сказал Хань Ли с улыбкой. Святой владыка небесный юань слегка дрогнул, услышав это, а затем воскликнул: «Красное шелковое бессмертное вино».
Это бессмертное вино, которое, по слухам, существует только в мире истинных бессмертных. Хуан Дан и Тянь Чан явно слышали об этом бессмертном вине, и оба с удивлением смотрели на Хань Ли. Как можно было сварить бессмертное вино из мира истинных бессмертных в мире духов? Вы же не шутите с нами, господин даосист Хань. Красные шелковые фрукты существуют только в мире истинных бессмертных. Как вы их получили? Кроме того, я слышал, что красные шелковые фрукты нужно выращивать несколько десятков тысяч лет до того, как из них можно сварить вино, а вырастить их довольно сложно даже в мире истинных бессмертных. Может быть, вы ошиблись и приняли что-то еще за красные шелковые плоды? Ошеломленно спросил буддийский мастер Тянь Чан. Я случайно наткнулся на эти духовные фрукты, путешествуя по первозданному миру, и они уже в той точке, где из них можно варить вино. Что касается того, как они там оказались, это мне неизвестно. Я уверен, что это действительно красные шелковые фрукты, уверенно ответил Хань Ли. Это фантастика. Если вы сможете сварить это красное шелковое бессмертное вино, вам придется сэкономить для меня 2 или 3 бутыли. Я не буду пробовать ваше вино бесплатно. Мы втроем соберем все остальные ингредиенты, которые вы все еще нужно найти, взволнованно сказал святой владыка Небесного Юань. Ты точно знаешь, как проявить щедрость за счет других, святой владыка. Ты хочешь попробовать это вино, но ты заставляешь нас двоих собирать необходимые ингредиенты вместе с тобой. На лице дородного монаха появилось встревоженное выражение. Ха-ха, ты не очень честный монах. Ты хочешь сказать, что вообще не собираешься попробовать красное шелковое бессмертное вино? Это была бы исключительная возможность попробовать такое восхитительное вино из мира истинных бессмертных, с улыбкой сказал святой владыка Небесного Юань. После краткого размышления монах честно ответил: это правда. Обычно я не пью, но вино из мира истинных бессмертных — это то, что я должен попробовать. Хуан Дан просто улыбнулся и промолчал. Услышав это, сердце Хань Ли зашевелилось, и он, естественно, был счастлив согласиться на эту договоренность. Если вы трое захотите мне помочь, возможно, я смогу сварить это вино во время съезда Тысячи сокровищ, используя некоторые секретные методы. Это было бы великолепно. Я уверен, что этого вина будет достаточно, чтобы ошеломить весь съезд. Хе-хе, судя по тому, что я слышал, тиранический владыка любит вино так же сильно, как и я. Дайте нам список необходимых ингредиентов. Я принес много вещей из своего хранилища сокровищ для этого грандиозного случая. Святой владыка Небесного Юаня был предельно прямолинеен и протянул руку Хань Ли, чтобы запросить список ингредиентов. Хань Ли перевернул руку, достав чистую нефритовую пластинку, а затем сжал руки вместе с нефритовым листом в центре. Во вспышке духовного света появился список, после чего нефритовая пластинка была брошена вперед. Святой владыка Небесный Юань взял нефритовую пластинку в свои руки, а затем на короткое время вложил в нее свое духовное чутье и убрал со словами: «У нас должно быть все готово для вас через 2-3 дня. Не хотите ли вы прийти ко мне за ингредиентами, или вы хотите, чтобы я послал кого-нибудь, чтобы доставить их вам? Нет необходимости заставлять кого-то их доставить. Я до сих пор не знаю, где остановлюсь, поэтому нанесу вам визит через 3 дня», ответил Хань Ли после короткой паузы. Хорошо. Я слышал, что змеиный монарх Лихо и демонический монарх Черный Феникс уже прибыли на гору 9 бессмертных. Я могу представить их вам в следующий раз, брат Хань, согласился святой владыка Небесного Юань, кивнув. Демонический монарх Черный Феникс. Услышав это, выражение лица Хань Ли немного изменилось. Вы знаете господина даосиста Черного Феникса? Святой владыка Небесного Юань был несколько ошеломлен, увидев его реакцию. Я не знаю демонического монарха Черного Феникса, но у меня были некоторые стычки с существами расы Черного Феникса, ответил Хань Ли, беспечно покачав головой. Все 7 демонических монархов находятся, по крайней мере, на средней стадии интеграции тела, и все они обладают чрезвычайно мощными телами, а также некоторыми особыми врожденными способностями. Даже если вы не планируете дружить с ними, я предлагаю вам не переходить им дорогу без уважительной причины, брат Хань. В противном случае для вас все может стать довольно неприятным, искренне предостерег святой владыка Небесного Юань. Спасибо за слова предостережения, святой владыка. Я бы не стал обижать 7 демонических монархов без уважительной причины. Я еще планирую пожить какое-то время, усмехнулся Хань Ли. Это было бы лучше всего. Между прочим, вы, должно быть, столкнулись с некоторыми чудесными возможностями во время своих путешествий, раз смогли так быстро прогрессировать, господин даосист Хань. Я предполагаю, что у вас тоже будут некоторые уникальные идеи в культивации, не так ли? В частности, вы только недавно преодолели узкое место на стадии интеграции тела, поэтому я уверен, что ваше психическое состояние также значительно улучшилось. Святой владыка Небесного Юань внезапно сменил тему на тему культивации. Хань Ли, естественно, не собирался упускать такую блестящую возможность, и на его лице появилось серьезное выражение.
Я только что достиг стадии интеграции тела, поэтому мне еще предстоит многому научиться. Для меня будет честью обменяться некоторыми идеями с вами троими. Глава 1790. Техника Великого Зоркого Глаза и техника проверки ЦИ. После этого Хань Ли обменял опытом культивации с тремя этими культиваторами интеграции тела и ушел спустя полдня, и к тому времени он получил огромную пользу от их обсуждения. Святой владыка Небесный Юань стоял на краю запряженной зверем повозки и смотрел, как Хань Ли исчез вдали в виде полоски лазурного света. Затем он отдал команду, и процессия снова двинулась вперед. «Что вы думаете, господин Даосист Хуан, буддийский мастер Тянь Чан?» — спросил святой владыка Небесного Юань. «Он очень молод. Он исключительный». Взглянув друг на друга, пожилой мужчина и монах заговорили в унисон с серьезными выражениями лиц. Хе-хе, техника Великого Зоркого Глаза господин Даосист Хуан может определить истинный возраст человека, так что назвать его очень молодым довольно просто. Тем не менее, я должен попросить просветить меня о том, что в нем такого исключительного буддийский мастер Тянь Чан. Твоя техника проверки ЦИ входит в тройку лучших в нашей человеческой расе, поэтому я уверен, что ты меня не разочаруешь, с легкой улыбкой сказал святой владыка Небесного Юань. Этот человек был в состоянии скрыть свою ауру, но моя техника проверки ЦИ не определяет силы человека на основе духовного чутья. Из того, что я мог видеть, он действительно является культиватором на ранней стадии интеграции тела, но его магия силы гораздо больше, чем у других культиваторов того же ранга. Если бы мне пришлось указать конкретный параметр, я бы сказал, что он обладает почти вдвое большим количеством магической силы, чем обладает обычный культиватор на ранней стадии интеграции тела. Следовательно, даже несмотря на то, что он только на ранней стадии интеграции тела, его магическая сила сравнима с магической силой культиватора на средней стадии такого, как я, осторожно ответил Тянь Чан, на мгновение поразмыслив над ситуацией. Похоже, этот даосист использует какое-то особое искусство культивации, которое усиливает его духовную силу. Однако, в целом, это будет означать, что его способности в других областях будут немного слабее, кивнул святой владыка Небесного Юань. Тянь Чан торжественно покачал головой и сказал: «Боюсь, что ты ошибаешься, святой владыка». Помимо его огромной магической силы и основного искусства культивации, которое он использует, я также могу сказать, что он обладает по крайней мере еще 3 или 4 типа чрезвычайно мощных способностей, каждая из которых, скорее всего, не уступает моей секретной технике нефритового духа. «Это правда», — воскликнул Хуан Дан, прежде чем святой владыка Небесного Юаня успел отреагировать. «Почему ты так удивлен, господин даосист Хуан?» Разумеется, этого откровения недостаточно, чтобы вызвать у тебя такую реакцию. Может быть, ты сделал еще какие-то открытия? Спросил святой владыка Небесного Юаня, спокойно повернувшись к Хуандану. Уверен, ты знаешь, что моя техника Великого Острого Глаза может собрать некоторую информацию о физическом теле человека, не считая его костного возраста, сказал Хуандан с кривой улыбкой. Хочешь сказать, что физическое тело господина даосиста Ханя тоже особенное? Невольно спросил Тянь Чан. В нем нет ничего особенного, но оно очень мощное, ответил Хуан Дан, и на его лице появилось своеобразное выражение. Очень могущественный. Хочешь сказать, что его физическое тело сильнее, чем у нашего святого владыки? Услышав это, Тянь Чан усмехнулся. Веки Хуан Дана немного дернулись, и он сказал то, что полностью поразило Тянь Чана. Даже если его физическое тело и слабее, то не намного. Вот как. Святой владыка Небесного Юань опешил, услышав это. Это невозможно. Ты, конечно, шутишь, брат Хуан. Наш святой владыка не только специализируется на буддийском искусстве культивации, но также является первоклассным воином закаливания тела. Кроме того, он прилагал сознательные усилия, чтобы закалить свое собственное тело в течение стольких лет. Его физическое тело, скорее всего, не менее мощно, чем у демонических монархов. Как он может сравниться с нашим святым владыкой? Тянь Чан яростно качал головой, отказываясь верить этой оценке. Хуан Дан, немного помедлив, уверенно ответил: «Даже если моя техника Великого Зоркого Глаза допустила некоторые ошибки, я уверен в том, что этот человек определенно обладает самым мощным телом, которое я когда-либо видел у человека и уступает только нашему святому владыке». Но это... Святой владыка Небесного Юаня махнул рукой, перебив буддийского мастера Тянь Чана, и стал размышлять вслух. Было бы неразумно сомневаться в великой технике зоркого глаза брата Хуана, мастер Тянь Чан. В конце концов, она никогда не подводила нас раньше. Хе-хе, значит, он обладает намного превосходящей магической силой по сравнению с другими существами своего ранга, несколькими типами могущественных способностей и физическим телом, которое не уступает по силе среднему демоническому монарху. Вдобавок к этому он так молод.
Если он сможет пережить неминуемое дьявольское бедствие, он, скорее всего, в будущем станет кем-то сравнимым со мной. Услышав это, Хуан Дан и Тянь Чан обменялись взглядами, и в их глазах также появилось задумчивое выражение. Тем временем Хань Ли был уже за 1000 километров и летел к особенно пышному горному хребту. Этот горный хребет состоял из 9 гор, похожих на массивные прямые мечи, и, естественно, был ничем иным, как горой 9 бессмертных, местом проведения неизбежного съезда 1000 сокровищ. В настоящее время территория в пределах 500 километров от края горного хребта являлась запретной зоной. До начала съезда только некоторым важным фигурам с особыми статусами разрешалось входить в горный хребет. Неквалифицированные лица, нарушившие это правило, в лучшем случае выселялись, в худшем — были убиты на месте. Таким образом, все люди и демоны, которые приехали сюда издалека, чтобы присутствовать на съезде, все поселились рядом с горой 9 бессмертных за пределами запретной зоны. Фея Юэхуа была всего лишь культиватором формирования ядра, поэтому она, естественно, тоже не была исключением из этого правила. Перед тем, как расстаться с молодым мастером Хаем и остальными, Хань Ли оставил метки на их телах, чтобы ему не пришлось беспокоиться о том, что он не сможет их найти. Таким образом, когда Хань Ли собирался войти в горный хребет впереди, он внезапно изменил направление, пролетев еще некоторое время, спустился к горе в определенной холмистой местности. Лазурный свет погас, и Хань Ли появился в густом лесу. Он взглянул на зелень вокруг, и улыбка появилась на его лице, и осторожно провел рукавом в определенном направлении. Вспышка лазурного света пронеслась вперед, и определенная часть леса внезапно расплылась и искривилась, рассыпаясь на точки духовного света среди глухого удара. Зелень внезапно исчезла, и на ее месте появился высокий и унылый утес. На скале стояли белокаменные ворота высотой в несколько десятков футов, и Хань Ли поднял руку, чтобы послать по воздуху полоску красного света, которая во вспышке исчезла в каменных воротах. Затем он встал на месте и терпеливо ждал. Спустя несколько мгновений из каменных ворот вспыхнул духовный свет, и они медленно поднялись, вслед за этим изнутри вышла группа людей. Среди них были фея Юэхуа, Бай Хуадзи, молодой мастер Хай и Целинси. Их вела пожилая женщина, которая держала трость с вырезанной наверху головой дракона. У нее были седые волосы и морщины по всему лицу, но она была культиватором стадии божественной трансформации, что стало небольшим сюрпризом для Хань Ли. Пожилая женщина внимательно оценила Хань Ли, а затем шагнула вперед и почтительно поприветствовала его. Младшая Тянь Цинье и ее ученица отдают дань уважения старшему Ханю. Фея Юэхуа и остальные поспешно последовали ее примеру. Цилин Цзы и молодой мастер Хай также почтительно поклонились, но своеобразное выражение их лиц ясно указывало на то, что они еще не совсем смирились. Никаких формальностей. «Давай поговорим после того, как войдем», — спокойно сказал Хань Ли. «Да, старший Хань. Я уже приготовила для вас духовный чай. Надеюсь, он вам понравится», — осторожно сказала пожилая женщина. Хань Ли кивнул и вошел в ворота, не говоря ни слова. Все остальные, естественно, уважительно последовали за ним. Спустя несколько мгновений Хань Ли и пожилая женщина сели в аккуратном каменном зале, а фея Юэхуа и остальные остались стоять. Молодой мастер Хай и Цилин Цзы явно все еще не верили, что брат Хань внезапно стал старшим Ханем, и они постоянно украдкой поглядывали в его сторону. Хань Ли просто проигнорировал их и задал пожилой женщине несколько вопросов. Благодаря их разговору он смог быстро узнать о происхождении пожилой женщины и феи Юэхуа. Оказалось, что пожилая женщина происходила из большой золотой секты, которая была сектой среднего размера в области Сюань-У. Она была одной из двух старейшин секты, а фея Юэхуа была ее ценной ученицей, которую она высоко ценила из-за ее звездных способностей. Бай Гоэр была внучкой феи Юэхуа и ее единственным живым потомком, поэтому она и ее отец, Бай Хуаци, смогли сопровождать пожилую женщину на этот съезд 1000 сокровищ. Бай Хуадзе пытался продать кровавый женьшень, который передавался из поколения в поколение его семье, чтобы купить лекарство для борьбы с ледяным ядом Байгоэр, но он попал в ловушку, созданную 3 воинами Южной горы. Если бы они не столкнулись с трио Ханьли, он и его дочь почти наверняка бы там погибли. Таким образом, фея Юэхуа и Бай Хуадзе поспешно вышли вперед, чтобы поблагодарить Ханьли за его доброту по велению пожилой женщины. Ханьли, естественно, махнул рукой, чтобы отмахнуться от их благодарного приветствия. «Я очень редко покидаю свою секту, чтобы куда-то уйти, но я слышала, что в регионе Тянь-Юань недавно появился новый старшей стадии интеграции тела, и у него та же фамилия, что и у вас. Может быть, вы двое, одно и то же самое, старший хан?» Осторожно спросила пожилая женщина. Культиватор стадии интеграции тела были широко известными фигурами, и даже сейчас пожилая женщина все еще не осмеливалась полностью поверить в личность Хань Ли. «Хе-хе, я не думал, что слухи распространятся так быстро даже в регионе Сюанью», неоднозначно ответил Хань Ли. «Значит, вы действительно тот старший Хань. В этом есть смысл»,
Святой владыка мог бы направить приглашение только старшему стадии интеграции тела. Пожилая женщина пришла в восторг от этого косвенного подтверждения. Вообще говоря, обычный культиватор божественной трансформации, подобный ей, не мог взаимодействовать с культиватором интеграции тела. Если бы она смогла наладить какие-то отношения с Ханли сейчас, и она, и ее секта получили бы огромную выгоду. Таким образом, пожилая женщина стала еще более уважительно относиться к Ханли. Ханли огляделся и внезапно сказать то, что стало для всех довольно неожиданным. «Где маленькая девочка Гоэр? Я хочу взглянуть на нее». Услышав это, пожилая женщина и другие переглянулись, и фея Юэхуа осторожно спросила. Старший Хань, Гоэр, как только вернулась, внезапно заболела своим ледяным ядом, поэтому она отдыхает в другой комнате. Не могли бы вы подождать какое-то время? Как только она выздоровеет, я сразу же выведу ее к вам. Понятно. В этом нет необходимости, вы можете отвезти меня к ней прямо сейчас. Основная причина, по которой я решил приехать сюда, это она, сказал Ханли с улыбкой, поднявшись с кресла.